А вот еще косяки. Подъехали мебельщики. Ну, вроде бы смотришь, нормально. То есть на заводе все было вырезано аккуратно. А тут херак сами резали. Полку неправильно поставили. Помимо того, что они лишние дырки здесь сделали, сверху еще сделали 8 лишних дырок в керамограните. Вот такая вот шляпа здесь. Красота. Хотя сейчас напишу, что это не косяки, так и должно быть. Ну, хрен его знает.